Всем привет, с вами Тори-чан. У меня есть грустная новость. К 2100 году японское население уменьшится в 3 раза. Любители предсказаний иногда пишут мне в комментариях, что какой-то известный экстрасенс предсказал, что Япония пойдет ко дну океана в будущем. Или предсказали, что в Японии будет огромное землетрясение, которое сотрет ее с лица земли. Кто-то, видно, пересмотрел аниме Нихон Чимбоцу «Гибель Японии 2020», где показывается, как Япония идет ко дну океана после большого землетрясения. И многие японцы, кстати, терпеть не могут это аниме, не только потому, что там показывается, как Япония гибнет, а потому что оно было основано на книге японского писателя, но в аниме не передавалась главная суть книги, а это то, что японцы даже в такой трудной ситуации пытаются друг другу помочь. Мы такая сплоченная, дружная нация, и даже при большом землетрясении мы все это переживем все вместе. А наоборот, в аниме показывалось, насколько люди животные и пытаются выжить каждый сам за себя. Что многим японцам очень не понравилось, а не то, что Япония тонет. Да, и нет, не большое землетрясение и даже не взрыв вулкана Фудзи. Это не причина, по которой Япония и японская нация, возможно, в будущем исчезнет. Да, в Японии будет большое землетрясение, как в том аниме. Нет, Япония, скорее всего, не затонет. И это не предсказание, а данные исследований. Японцы знают, что каждые 100-120 лет в Японии происходит большое землетрясение в 8-9 баллов. В центральной Японии. И мы знаем, что оно будет еще раз в ближайшие 30 лет. Все японцы об этом знают, японское правительство к этому готовится, дома строят по новым стандартам и так далее. Но это не главная причина, почему японская нация, возможно, исчезнет в будущем. Главная причина — это старение нации, как бы это банально не звучало. Да, Япония — это одна из самых стремительно стареющих и исчезающих наций на Земле. И в прошлом видео я уже рассказывала о том, что в Японии есть большая проблема низкой рождаемости и почему японки не хотят рожать детей, на что мне многие писали в комментариях, что это проблема не только Японии, но и многих развитых стран. Да, это так. Во многих развитых странах есть тенденция низкой рождаемости в наше время, как и тенденция к старению нации, не только в Японии, но здесь эта проблема особенно глубокая и трудно решаемая. И это все потому, что в Японии, в отличие от многих других стран, где есть те же проблемы, соотношение старого поколения и молодого поколения очень не сбалансированное. Все прекрасно понимают, как бороться с низкой рождаемостью, улучшить условия для воспитания детей и таким образом стимулировать население. Но что делать, если уже поздно и население, которое способно родить, катастрофически мало? В Японии коэффициент рождаемости примерно такой же, как в Корее и даже в Италии. Но при этом в Японии процент людей старше 65 лет самый высокий в мире. Для наглядности это таблица по странам, где написан процент людей старше 65 лет и коэффициент рождаемости в стране. Япония на первом месте. Коэффициент рождаемости у Японии 1.43, не намного ниже, чем в Италии 1.46 и в Германии 1.41. Но при этом процент людей старше 65 лет в Японии самый высокий, 26.86. И это данные за 2016 год. На 2022 год в Японии уже 29% населения старше 65 лет. При этом в 2022 году 50% женского населения Японии старше 50 лет. Простыми словами, как бы правительство ни пыталось увеличить рождаемость и стимулировать людей, чтобы они рожали больше, 50% населения женского Японии уже не относятся к репродуктивному возрасту. Именно поэтому уменьшение населения в Японии неизбежно, а в худшем случае полное исчезновение японской нации в будущем. Думаю, у многих есть впечатление, что Япония — это очень многолюдная страна, и это пока все еще так. С эпохи Мэйджи японское население начало очень стремительно расти и достигло своего пика в 2010 году
в 128 миллионов, после чего японское население начало идти на спад. И ожидается, что в 2100 году японское население будет в районе 38 миллионов, в 3 раза меньше, чем сейчас. 3 главные причины такого стремительного старения нации в Японии. Первое – это, конечно же, развитая медицина, которая позволяет японцам жить еще дольше, чем раньше. Они и раньше долго жили, а сейчас средняя продолжительность жизни японцев 81,47 лет, средняя продолжительность жизни японок 87,57 лет на 2022 год. Это немного даже ниже, чем прошлые 2 года из-за короны. Вторая причина – это бэби-бумеры. После окончания Второй мировой войны в Японии был огромный бэби-бум, и дети, которые были рождены в те послевоенные времена, им уже за 70 лет. Бэби-бум, по идее, хорошая вещь для страны, но Японии не повезло, и после послевоенного бэби-бума в Японии постепенно начала снижаться рождаемость. Если раньше могли в семье заводить 5-7 детей, то в наше время японцы не то что детей, они отношений, в принципе, многие не хотят. Как последствие, уже сейчас перед Японией стоит 5 больших проблем. Первое – это вымирают небольшие деревушки и города. Кто был в Японии, знает, что если вы будете проезжать через всю Японию на поезде, вид из окна всегда будет или горы, или небольшие деревушки, города, домики. Нет такого, что вид из окна – это поля, и нет, ничего не застроено. Почти вся Япония равномерно застроена городами и небольшими деревнями. Маленькие деревни и города постепенно вымирают, и это уже сейчас проблема есть. Уже многие деревни в Японии заброшенные, и это приводит ко второй проблеме, к тому, что много появляется заброшенных домов, где никто не живет. В японском даже есть название для такого явления. Заброшенные дома, где никто не живет, называют акия, переводится дословно как пустой дом. И эта карта, сколько процентов от всех домов заброшенные акия в разных префектурах Японии. Допустим, Хоккайдо, самый север Японии, там в районе 15% это заброшенные дома акия. Самые худшие регионы в этой проблеме – это фиолетовые, там в районе 17 и больше процентов заброшенных домов. Даже в Токио есть заброшенные дома в районе 12%. Поэтому по всей Японии в той или иной мере есть эта проблема. Если бы Япония была не настолько равномерно заселенной страной, то, возможно, это не было бы настолько большой проблемой. Но поскольку японцы живут по всей стране, и японское население стареет по всей стране и уменьшается, но оно не исчезнет внезапно в маленьких городах. То есть вот небольшой город или поселок, где живет, допустим, 500 человек, но постепенно население стареет, и оно становится 100 человек, потом 50 человек, потом 5 человек. И они живут в этом небольшом поселке в горах с идеальными дорогами, даже в горах с идеальным асфальтом в Японии, куда проведено электричество, вода и так далее. И пока в этом отдаленном поселке живет хотя бы даже 3 человека, японскому правительству нужно смотреть за всей этой инфраструктурой, при том, что налогоплательщиков намного меньше, чем было изначально, и все это поддерживать уже нужно правительству с налогов людей из других городов, поэтому это и считается большой проблемой. Третья проблема – это старение населения даже в крупных городах. Для наглядности на этой карте показывается, на сколько процентов увеличится население кому за 75 лет в разных японских префектурах в ближайшие 20 лет до 2040 года. И больше всего население кому за 75 лет увеличится в префектурах как Сайтама, Чиба, Канагава. Это близлежащие к Токио префектуры, где живут все, кто работает в Токио, а также Айчи, это крупная тоже префектура, где находится большой город Нагоя. Там население кому за 75 лет увеличится на 75% в ближайшие 20 лет. Осака, Киото, Хоккайдо, Фукуока. В этих крупных префектурах население кому за 75 лет увеличится на 50%. Поэтому
крупные города, они как больше под влиянием старения нации. Во-первых, там и больше людей, во-вторых, еще туда все съезжаются, и при этом все стареют, включая меня. Четвертая проблема, поскольку все меньше работоспособных налогоплательщиков, налоги постепенно растут уже и будут все больше расти, потому что нужны налоги и деньги, чтобы поддерживать все это взрослое население, их пенсию и так далее. И пятая проблема, поскольку все меньше работоспособного населения, некому работать. В Японии огромная нехватка рабочей силы уже, и она будет постепенно становиться все больше и больше. В особенности не хватает людей, кто работал бы на фермах, на кораблях, занимался разной такой тяжелой работой, как, допустим, работа на заводах, а также не хватает людей, кто мог бы ухаживать за пожилыми людьми, кого в Японии сейчас очень много. Японцы, конечно, очень активно разрабатывают разные роботы, которые ухаживают за пожилыми людьми, но пока это все еще на стадии разработок, и я еще не видела реальных роботов, кто бы ухаживал за бабушками и дедушками на улице. Такого еще нет. Думаю, многие уже поняли, что старение нации это скорее плохо, чем хорошо. Это не просто, что японцев становится меньше, это реально большая проблема. Особенно обидно, что налоги будут продолжать расти для молодого поколения, а также то, что в будущем за мной будут присматривать не симпатичные японцы, а роботы, к сожалению. Но также есть положительные аспекты у старения нации, на удивление. Первое – это нужно будет меньше ресурсов. Чем меньше у страны населения, тем меньше ей нужно ресурсов. А в наше время, когда ресурсы – это тоже большая проблема, возможно, в будущем Японии будет даже выгодно то, что ее население становится все меньше. Второе – это компактность городов. Токио, Осака, Фукуока и другие большие города будут продолжать развиваться и становиться более компактными. Люди будут съезжаться из разных небольших городков вокруг, потому что там жить неудобно, в более крупные города, поэтому города будут жить и будут становиться более компактными и удобными. И третье, Япония может быть хорошим примером для многих стран, кого ждет та же участь. Хоть я и говорю в видео, что старение нации – это японская проблема, это проблема большинства развитых стран. Только Япония опередила их на лет 10-20, вот и все, мы впереди мира в старении нации. Но это ждет многие страны, как в Европе, так и в Азии. Это ждет как Италию, Германию, так и Сингапур, и даже Китай в ближайшие лет 20 точно. Китай уже смотрит на Японию и на низкую рождаемость и старение нации в Японии и думает, так, что же делать, чтобы не быть как Япония через 20-30 лет? Потому что просто Япония опередила весь мир, но это то, к чему мы все идем. И, возможно, в будущем Япония будет хорошим примером в плане технологий, роботов по уходу за престарелыми и так далее. И, кроме этого, есть такие плюшки, как бесплатно дома в Японии раздают, потому что они никому не нужны, особенно дома в разных отдаленных городах, о чем я расскажу в другом видео, кому интересно. Надеюсь, что вам было интересно это видео. Подписывайтесь на канал, за новыми видео о Японии. Жду ваших комментариев. Увидимся еще. Всем пока!